Здравствуйте. Здравствуйте. Я из Киева, Украина. Круто. Согласен, тоже нравится. Да не, я не про это. Типа, ну, как-то электричество у вас еще работает, я в этом плане говорю, что круто. Работает, Дивительно, да. А? а вам в новостях показывают, блокал. что ничего не работает? Ну да, в новостях показывают, что уже мы Киев захватили, короче. Ага. Вот. И всех там переехали. Вот. Угу. А вам что в новостях показывают? Что вы уже до, получается, Москвы дошли примерно? Нет, нет. Показывают, что все очень сложно. Понятно. Как мы можем дойти, когда Россия нас значительно больше, сильнее? Ну, то есть вы приняли, да, свое поражение уже? Нет, нашего поражения не будет, в принципе. Ну, ладно. Раз вы так сказали, то да, наверное, не будет. Да Пусть нет, будет, это да, здра да. здравый смысл, это логика а, просто. Так нет, в том-то и дело, что если это здравый смысл, то блядь, здравый смысл в том, что Россия победила. Угу. Да. Ну, ну если бы. Это да, да, это аргумент, конечно, сильный. Это, это сильный аргумент. Это сильный аргумент, да, да, да. Да, я, ну, я вижу, что вы согласны, Но не обязательно по пять раз повторять. Нет, это я это... не согласен я сказал, что это сильный аргумент, а, причем ну, иронизируя, да, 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 что сильно. это полное чушь, что вы ничего по делу не сказали. Если сильный аргумент, то вы признали Мне это. Мне у вас только плакатик нравится, а так я вижу, что а. интересно а, ну, не выйдет с вами поговорить. Ну, а, о чем, поговорить. Ну, а о чем плакат понравился просто? Ну, нравится этот сериал. Вот, нравится, как этот плакат оформлен. Нравятся плакаты фильмов, афиши. Вот. Понятно. А то, что по делу вы ничего не сможете сказать, это да, это факт. Да не, ну я по делу сейчас сказал, что всем по что тебе нравится. Это не по делу. Это по делу сейчас было сказано. Нет, это не по делу. Абсолютная истина. Абсолютная истина. Вы думаете, что у нас будет такая игра, что мы будем перебивать друг друга и кричать, что это истина, и кто будет громче кричать, истина, того будет и истина. Но ну, вы ошибаетесь. Вот. У России идут все дела очень плохо. Но даже если бы у России дела шли хорошо, это ничего не означает. Россия живет и существует на планете Земля, где существует еще очень много стран и другим странам абсолютно невыгодно не доминация или гегемония России, а возвращение вот этих варварских прав, которые россияне любят называть «право сильного». Если все будут жить по праве сильного, то у вас, извиняюсь, ни наушничка вот этих, ни микрофончика, ни вот этого плакатика, ни вот этого креслечка, ни вот этого халатика, ни вот этой вот подстилочки, которая у вас под руками, у вас ничего этого не будет. Я знаю. Серьезно, потому что, я что я вы ничего я. не умеете делать. Но это не только потому, что вы э, ну, пробитые идиоты, а потому, что плановая экономика к этому приводит. Знаешь, что такое плановая экономика? Да, знаю, что такое плановая Расскажи. экономика. Расскажи. Слушай, я тебе что-то должен рассказывать? Хочешь, я тебе плановая расскажу? Плановая. Хочешь, я тебе да расскажу? Я говорю всем, похуй, ты говоришь тут. Я тебе это сказал пять минут назад. Ну, ну, смотри, я прям пророк. Я же говорил, что кроме плакатика у тебя ничего вообще нету. Я думал, что ты такой блогерок, что ты сейчас будешь... Э, а знаешь, почему сразу понятно, что ты не, не блогерок? Э, потому что блогерки убегают российские. Блогерки тягаются только старые вот эти вот отбитые деды. Они еще живут в старой повестке. Вот, это когда в компьютерный клуб с счетами старыми деревянными приходят. А молодые же не берутся за это, потому что они понимают, что кроме вот как ты сидеть и мы им сказать нечего будет. Много блогеров встречал. Э, да, и все убегают постоянно. А, ну ты пиздол. Ну ты пи*** вопрос. Среднестатистически. Ты встречал жмиля, например. Кого? Жмиль. Ты думаешь, я их по именам еще должен а, знать? ну вот и все, вот и все. Вот, то есть твои слова не хуже. Не подкрепляются фактами. Блядь. <свят> <просто> <свят> это твои слова, чувак. Ты мне приводишь пример какого-то блогера, которого, кстати, может, я и встречал, я его по имени не знаю. А даже если я его и не встречал, я не утверждал, что я встречал всех блогеров. Я говорю к тому, что блогеры поумнее понимают, что им нечего, нечего рассказывать. Они могут словить деда какого-то пьяного и на фоне него издеваться: про Ладогу и Киевскую Русь рассказывать и про исконные какие-то земли. Но ну, а по факту, ну ты ж не можешь по факту сказать по ты что матюкаешься сказал, сидишь по факту я сказал что ты потому что а я... это по факту это по факту сильно сильно это сильно конечно вот мне просто жалко своего времени сколько я буду вырезать твои матюки потому что ты кроме матюков ничего не говоришь вот айфончика у тебя же такого не будет понимаешь если везде будет плановая экономика не будет такого айфончика ну не будет понимаешь в чем прикол в да, плановой экономике нет конкуренции, нет, поэтому нет смысла а у меня делать что-то хорошее. Прикинь, потому что а у меня потому есть что есть, ты прикинь. купил купил а у цивилизованных, у цивилизованных у стран, цивилизованных стран это, это заплатил пополнил ВВП цивилизованным у. странам. Спасибо. Спасибо, чувак. Потом. Спасибо, что ты поддерживаешь Украину. А при том, что ты заплатил за этот айфончик, а за этот айфончик денежки полетели в американский бюджет. А с американского бюджета денежки полетели на поддержку Украине. Спасибо, что ты купил айфончик. Спасибо, что ты микрофончик купил. Наушнички купил. Это прекрасно, чувак. А что ты не повесишь на стену какой-то российский сериал? Ментов бы повесил, да? А, ну, нет, это ты клан тебя? сопрано, почему это ТБ этого Крот, Крот повесил. Помнишь почему такой сериал тебе, был? Почему на тебе рубашка тогда не украинская? Почему? Потому на... что я я не топлю, я не топлю за вот это захват мира России, понимаешь? Я не топлю за это. Ты, ты ты такой баранчик. Вот мне мне даже уже вот ты э, самое интересное вот. Я думал, что это будет сильно интересный разговор а ты попадаешь в ранг, вот у меня было два таких разговора, с тетечкой и с таким миленьким мальчиком, миленький разговор, вот это ты миленький, мне ж, вот ты прям миленький, но это аж смешно, насколько ты миленький, ты вообще не шаришь вообще, к чему, как это все делать, куда ты пытаешься завести. Да, так это ж прекрасно, это ж глобализация. Украина производит одни товары и услуги и продает их на экспорт, а, а импорт покупает другой. Зачем, если есть iPhone? Действительно, пусть будет iPhone, хороший телефон. Мы лучше у Америки купим iPhone. А Америке предложим то, что, например, Америка не может сделать. То, что у нас, например, хорошо получается. И так весь мир и работает. Да, да, так. Я же не пытаюсь уничтожить весь мир. Я, я же хочу, чтобы и Америка жила благополучно, и Корея жила благополучно, Южная, конечно. И Япония, и Украина, и Польша, и Германия, и мы будем с ними торговать. Мы же для этого в Евросоюз хотели. Понимаешь, в чем прикол? Конечно, ты не понимаешь. Ты вообще миленький. Я же вот, тебе говорю, миленький. Миленький это ты. Потому что не можешь ответить ни на один, а ты можешь кроме как ты переводить стрелки что-то по делу а сказать? Не перебивать. А ты можешь не перебивать? Нет, кстати, я вот, вот я все могу, вот я все могу, я только перебивать не могу. Вот это моя как бы. Вот такая вот у меня Ахиллесова пята. Россиян я просто вот хлебом не корми, дай мне поперебивать. Ты, ты немножко отдохни, отдыши, сглотни чуть-чуть, а то ты очень сильно начал нервничать. Ты еще более миленько выглядишь, понимаешь? Ты такой прям милашка, вот просто милашка. Решил выйти, э, потролить. Вот я же говорю, сразу видно, что ты не блогер, потому что блогеры не встречаются с украинскими блогерами. Потому что это от Грибалова максимальное. Ну нечего сказать россиянам, ну нечего, понимаешь? Ну вот силой зайти всех уничтожить и посыпать землю солью, чтобы ничего не росло. Ну, наверное, Россия как бы морально точно к такому готова. Может, может. Физически нет, морально да. Но по правде, по справедливости, по фактам общаться, ну это ж... Я говорю, какой факт, а ты говоришь, так а ты ж там или вот что-то такое. Ты перебиваешь. Я тебе говорю, я могу разъяснить. А ты начинаешь... Говорить. Ты можешь разъяснить? Что ты можешь разъяснить? Что ты можешь вот разъяснить? Вот, вот, и все. Ты забыл, как во все времена добывали земли, как они захватывались. И, и тут вдруг... Да был, так, так пойди, подтирай жопу лопухом и на конях катайся, если когда-то захватывали земли. А что ты айфоном пользуешься? Пойди, сделай баночку. Есть дома баночка? Возьми металлическую баночку, вторую металлическую баночку, натяни ниточку со своим дружком, отойди на расстояние, натяни ниточку и разговаривайте. Так когда-то делали, понимаешь? В том и прикол, ну вот в том и прикол. Вот ты мне хотел разъяснить, а когда ты говоришь, скажешь. Да, да, да. Говоришь, да. Я, я, я тебе так а зачем ты увидишь, а да, я когда отвечу, я договорю? А я тебе отвечу. А ты не скажешь когда ты говоришь, я тебе отвечу. А давай сейчас ответь. А давай. <свеч> давай. Технологии типа, не стоят на месте, а рефлекс человека как остаются так и остаются, понимаешь? Рефлексы не меняются. Какой же ты, конечно, миленький, это просто прикол. Ты думаешь, что технология, понятие технология, это, это определенная система и структура. Ты думаешь, что технология это, это что-то электро, электроника какая-то, да? А ты не понимаешь, что есть технология ведения войны. Технология, ты понимаешь, что, например, международное право, то есть тоже меняется. То есть социальные технологии. Ты думаешь, что технология это типа магнитофон, да, и наушнички вот это технологии. А то, что мир вырос и понял, что воевать не нужно в том и прикол. Появилась биржа, появился экспорт, появились международные экономические организации, появился Международный валютный фонд. Представляешь? А раньше такого не было. Ты думал, что технологии появляются, но макаки дальше с палками бегают, только теперь не с палками, а теперь с лазерными палками бегают, да? В чем? Просто я говорю, что никогда в мире не заканчивались войны, и никогда они не закончатся. В жизни они будут продолжаться. И если ты считаешь, в России, что да. Помнишь, в России что да, в России вой... да. Не, в России нет войны. Как раз таки в вашей стране война есть, в России нет войны. Ну То так есть, как в, в... Германии не было войны, есть войны в до поры до времени, кстати, до поры до времени это было. До поры до... Вот а есть вот войны да в Африке? Да, так да, давай равняться да, да. на Африку. А причем тут? Давай равняться на Африку. А я тебе говорю не про Это же тоже мир. Это же тоже мир. Всю жизнь люди. Ага, ну, а, всю жизнь твои твои люди. Да. Ну, да, ну да, так. Да. Ну да. И, и, что? Тебя, и что? И что? Видишь, ну я же говорю, вот, ну, я, я же мог бы сделать тебя потише или даже перебивать, но ты столько говоришь матюков, но мне лень это заглушать. Да, да, пи***ц, ты ж по делу ничего не можешь сказать. Ну, ну ты, я же говорю, ты миленький, вот ты не вызываешь даже зла. Ты настолько глуп, что ты даже не вызываешь зла. Ты глуп, то, что ты додумался выйти в рулетку и пытаться труд троллить украинцев. Ты провтыкал на всех вопросах, которые только были. Мы же с тобой еще так бегло, можно за каждый вопрос тебя вот так вот взять за шкирки и просто носом тыкать, тыкать, тыкать. Я вообще сижу, только реагирую, отталкиваюсь от твоей дуристики, которую ты мелишь. Ни одного ответа на мои тейки ты не дал, ты обосрался по полному. А, это ж факт, скажи, что это факт, скажи, что это факт. Это по факту, это по факту. Чувак, ты обосрался, это по факту. ⁇⁇-⁇, по, это по факту, чувак, это по факту. А это по факту было а, только что, что или нет? ⁇ не Так, а я хочу повторять, я хочу, чтобы третьего услышали, по факту. По, раз факту. Слышу, что я по факту... Все знают. Все знают что да, все говорим. знают, что по факту. Знают, что по что, факту? не ни на один. Я тебе на, на, каждый, на каждый раз, когда я трошка, немножко включал тебе звук и слушал, на все эти моменты я тебе ответил. Ты говоришь про развитие технологий, но не понимаешь про развитие права и всех видов права, развитие экономики, развитие социальной политики. Все сферы развиваются. И люди давно поняли, что нужно жить и сотрудничать. Жить и сотрудничать. Понимаешь, в чем прикол? Вот захватывали земли. А расскажи мне, если Америка захватит Россию, что она будет делать с ее земля землей? Расскажи мне. Все, все, ж, все ж хотят друг друга. Не, зачем? Зачем? Конечно, не случится. А Россия, не случится. Россия такая Это сильная. У нее же такой большой Черноморский флот. У нее же такая крепкая граница. Ни в Белгород, ни в Воронеж не просочится. В, э, служба безопасности такая крепкая никогда в России актов не будет ни в одном концертном зале ни одного человека не допустят убить Россия такая великая это понятно ты мне скажи зачем Америка позвонишь, хочет позвонишь, зачем Америка когда позвонишь, когда вернетесь? я бы тебе позвонил но у тебя айфона уже не будет тебе отклю... тебе отключат поддержку программного обеспечения куда же тебе позвоню Skype у тебя не будет Куда, вот куда тебе позвонить ну айфона у тебя не будет куда тебе позвонить на таксофон вот такой вот дисковый куда я тебе позвоню ты мне скажи так, позвони. Что, позвони. Америка, ты что америка что америка хочет земли, э, не даешь скажи мне что америка хочет делать с землей россии что вот америка, все хотят все хотят испокон веков захватить земли правильно я тебя понял конечно же что конечно. америка хочет делать с землями россии что планируют. с землями что они захватывают землю? Для чего? Не хотят, они Для чего? Землю? Для чего? Где они как захватывают ли? землю? Ты не изучал ни одного сражения? Почему Гитлер хотел захватить, допустим? Не, Америка, какие земли захватывает? А при чем тут А тут Америка? Я тебе говорю в общем, правительство. А весь мир? А, в, весь мир. Зачем весь мир хочет захватывать друг друга земли? Скажи мне, зачем? Весь мир это зачем? ты считаешь что весь мир это Америка. Правильно понимаю? Просто ты такую херню вот, это, вот это ты, может, специально это делаешь? Вот это -то у тебя выходит неплохо. Ты говоришь про Америку, я тебя спрашиваю про Америку, ты говоришь, я не про Америку, я фигурально про весь мир. Я тебе говорю про весь мир, ты мне говоришь, а ты считаешь, что весь мир это Америка? Ты, ты понимаешь, какой вообще, вообще ты просто артист, ты артист. Два раза на полил, потому что я ни слова не сказал про Америку, я сказал про весь мир, недаром я упомянул Африку. Весь мир хочет захватывать земли, для чего? Как, для чего? Как? Ты, вот так вот, для чего? Расскажи, для ты чего? не знаешь, да, почему? <связывающие> Во времена феодализма знаю. Вот в 21 веке зачем хотят захватывать землю, расскажи. мне. Понятно, то есть тебе... Не, мне сделать? непонятно, расскажи мне, пожалуйста, а, зачем это? хотят захватывать землю, расскажи мне, да. Ну, допустим, добыча ресурсов, чтобы добывать а, ресурсы да. с чужих земель, например. Добывать... Это один из ага, ага. У кого-то, кого допустим, жопа играет. Просто вот как Гитлер, например. Он хотел. У кого-то жопа играет, у кого-то ресурсы. Claro. Конечно. Нет, Ответить тебе election. на этот, ответить на твой, как как ты его говорил, take или как ты называешь, панч, take, take. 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 take.. Нет, -не -не, не Ответить на твой тейк Ну Самый ценный ресурс на сегодняшний день в мире это это рынки сбыта, это рынки сбыта. Ну ну, что ты горишь? Ну, ты, ты, ты еще милее выглядишь. Это рынки сбыта. Смотри. Все, производить можно все, что угодно. Кому, кому, кому это продавать? Кому? Если Америка всех захватит, кому она будет это продавать, чувак? Кому она это будет продавать? Ты понимаешь, какую ерунду ты мелешь? Зачем Америке вас захватывать, если они вас экономически захватили давным-давно? Все, что вокруг тебя, вот ты просто, вот тебе аплодисменты, вот ты э, как будто вот специально, как будто тебе кто-то позвонил и сегодня попросил вот мне помочь. Ты даже плакат повесил, даже сериалы американские это тема. Ты сидишь весь обложенный западной продукцией, весь обложенный западной продукцией. Зачем тебя захватывать? Зачем? Если тебя захватывать и тебя, например, там, я не знаю, убить, и что, и кому продавать эти микрофоны и наушники? Я все жду, когда найдется умник, я уже пару раз это озвучивал, я жду, когда найдется умник, который скажет, но ну, если Америка захватит весь мир, она будет внутри своим людям это продавать. Но суть в том, что мир так не работает, не получается весь мир держать под одним правителем. Наоборот, все идет к децентрализации. Вот Югославия как раз, да, вот когда их после Первой мировой войны искусственно пытались держать вместе, не выходит тримать уси, уси, усих разом. Все одно воно делится на какие-то земли, у всех разные интересы, у всех разные ценности, у всех разные направления. Не выходит всех тримати под одним. І люди між собою постійно торгують, і Росія давним-давно захоплена Заходом, бо все, що в Росії є, це західні продукти. І якщо Америка захопить Росію, кому вона буде це продавати? Це стануть її громадянами, їх треба е, годувати, одягати, от вимити їх, в зуби вставляти. Навіщо їм це робити? Вони зуби просто можуть направляти е, вагонами, контейнерами через море. А росіяни будуть віддавати грошики назад через SWIFT. Навіщо їх захоплювати?